Всем привет! Меня зовут Джанапон, и это долгожданная Айло Мото Прокасик. Будем разбираться, что же все-таки стучит в двигателе. Поехали! В прошлом выпуске Прокасик мы тестировали купленный нами движок. Запустился, работал. Поршневая супер, на что мы и целились. Но в этом, как и в предыдущем двигателе, был неизвестного происхождения стук. Этот стук отличался от предыдущего. В общем, надо смотреть на проблему изнутри. Разбираем двигатель, но какой? Для начала разбираем купленный двигатель. Ищем наличие люфта, биения и другие визуальные признаки неисправности. Первое и самое главное, на что мы наткнулись и что нам очень не понравилось, это осевой люфт коленвала. Значит, либо подшипники, либо коленвал. Достаем его. Есть простой и надежный способ проверить люфт в шатунах коленвала. Берем коленвал, стучим по шатуну и слушаем. Наш звенел как камертон. В общем, нужен коленвал. А где мы его нашли? Смотрите следующее видео про Прокасик. Спасибо за просмотр и до встречи. Пока. Ноги, ой. Что это было? Зачем? Зачем?